Добрый день, дорогие друзья, уважаемые соотечественники, дорогие ветераны. Я хочу поздравить вас с этой замечательной датой, с этим великим праздником, Днем Победы. Я желаю вам мирного неба над нашей землей. Я хочу, чтобы вы все были здоровы. Я хочу, чтобы в каждой семье была только радость и поменьше горя. Я хочу, чтобы было больше добра и любви на земле. Этот день, мне кажется, святой для нашей земли. Неважно, вы родились в России или в Украине, Белоруссия или Казахстан. Все эти земли нашего Советского Союза пострадали от войны. И пострадали люди этих земель. Поэтому я желаю всем-всем людям, которые живут в нашем Советском Союзе, поздравляю с Днем Великой Победы. И хочу вам спеть песню. К сожалению, у меня нету гитары, но я спою вам песню «На безымянной высоте». К сожалению, без аккомпанемента.
Еще раз, дорогие мои друзья, уважаемые подписчики, все соотечественники, ветераны, поздравляю вас с Днем Победы. Будьте счастливы, будьте здоровы, будьте добры. Всего вам доброго. До свидания.